Мы жили праведно и строго в тени отеческих могил, но все же мы забыли Бога, а Он нас помнил и любил. Глоток воды и корка хлеба, Ему не надо ничего. Он ждал, когда же мы не в небо вглядимся зорко, а в Него. Но как моря мельчали цели, и стыло прошлое в зале. Как много ставят свечек в церкви, как мало веры на земле. Инна Кашежева была великим человеком, очень талантливым поэтом. Если я скажу, что я знаю ее с тех пор, как вышла ее первая книга «Вольный аул», я не ошибусь, мне тогда было 18 лет, а ей чуточку больше, 20 лет. Этим стихотворением она разбередила мою душу, заставила меня поверить в то, что есть у нас очень талантливые женщины. Стихи ее с каждой страницей все больше и больше очаровывают любого читателя, который прочитал это до изнеможения. Не зря Кайсен Кулиев написал к этой книжке великолепное предисловие. Это было, когда ей исполнилось примерно 18 лет, книга вышла в 1962 году, значит, в нашем издательстве. Что я хочу сказать? Инну Кашежеву я лично знаю где-то 68-69 годов. Я часто ездил в Москву к своему другу Анатолию Бицуеву, который учился в литературном институте, а Инна тоже окончила литературный институт, и она очень любила нас, и Бицуева, и меня, как братьев. Я не раз бывал у нее дома на улице 26 бакинских комиссаров в Москве. Она читала мне свои новые стихи, она делилась своими впечатлениями от поездок в другие страны. Часто я видел у нее женщину, ее звали Людмила, это ее двоюродная сестра Кашежева, которая преподавала в Московском государственном университете, и которая меня помнит и знала, потому что я в 1965 году сдавал на факультет журналистики экзамены в этот университет, и Людмила Кашежева принимала у меня экзамены. Что я этим хочу сказать? Инна Кашежева была очень добрым человеком, и к ней приходили не только сестры и братья, к ней приходили люди очень разных профессий, но в основном большинство из них были поэтами. В начале 60-х годов в Политехнический институт в Москве ходили толпы людей, чтобы послушать самых в то время смелых, талантливых поэтов, таких как Евгений Евтушенко, Булат Акуджава, Роберт Рождественский, Андрей Вознесенский. Далее, значит, вот татарская поэтесса Белла Ахмадуллина, Рима Казакова. И вот среди них самой молодой, самой обаятельной девочкой была Инна Кашежева. И что удивительно, несмотря на то, что в зале была разношерстная компания, все воспринимали талантливую поэзию очень красиво. И Инну Кашежеву они воспринимали точно так же, как воспринимали того же Евтушенко, Казакову, Ахмадуллину и других. Я там не присутствовал, я тогда был совсем молодым, но мне рассказывали, как проходили эти вечера в Политехническом музее. Это проходило в Политехническом музее. С тех пор Инну Кашежеву знает вся Москва, знала весь СССР и знает Россия, потому что на ее стихи были сочинены сотни песен.
Ее на слова, значит, на ее слова есть очень популярные песни. Инна, конечно, много страдала от того, что отец рано умер, что следом умерла мать. И практически у нее, кроме сводной сестры, никого не было. Но она не отчаивалась и творила. В основном она жила не на улице 26 бакинских комиссаров, она находилась в Подмосковье, Переделкино. Это дача творческих работников. В этой даче она и умерла в 2000 году. Я 4 года был редактором русской литературы в издательстве «Эльбрус». Тогда я связался, она приезжала часто, связался с Инной и попросил ее написать что-нибудь о Марии Темрюковне. Я говорю, тебе это близко, Инночка, потому что твоя мать русская женщина. А судьба Марии Темрюковны, Гошана, тоже схожа с твоей судьбой. Ее отдали в Россию, и она прожила там всего-навсего до 25 лет. Ее отравили. Могла бы ты написать хотя бы небольшую поэму о ней, о временах Ивана Грозного, о тех смутных временах и о том, какова была судьба нашей замечательной горянки, царицы, русской царицы. Она живо откликнулась на мое предложение и через 2 месяца позвонила мне и говорит: Мухаммад, я написал эту поэму, но я не назвал это поэмой, а назвал свое произведение репортажем из XVI века. Кстати, этот репортаж XVI века перевела нам наша замечательная поэтесса Асият Кармова, и мы напечатали ее где-то полгода назад в нашей газете «Адьюапсаша». Сейчас Асият Кармова с моей подачи переводит стихи Инны Кашежевой, посвященные Кабардино-Балкарии, посвященные ее роду Кашежевых, селу родному Армахабля Каменномостская и всему тому родному, что ей так было близко до самой смерти. Вот эту книжку небольшую, называется «Кибляга», выпускал я как редактор издательства «Эльбрус». «Кибляга», добро пожаловать. И на эту книжку были очень симпатичные отзывы в центральной прессе, и у нас в Кабардино-Балкарии. И после этой книжки она написала очень много книг, которые вышли не только в нашем издательстве «Эльбрус», но и в Москве. Стихи Инны Кашежевой тоже с нашей подачи выходили на турецком языке и на арабском языке. Я отдавал эти книги на перевод своим друзьям в Турции или в Иордании, в Сирии. Они переводили на языки этих стран. Вот Бицуев года 2 назад выпустил книгу, называется «Уасаркос», «Снег идет». В этой книге впервые напечатаны 7 стихотворений Инны Кашежевой на кабардинском языке. Кстати говоря, ее не часто переводили здесь на кабардинский язык, на балкарский язык. Всего несколько стихотворений, наверное, и 10 стихотворений не перевели. Зуберт Хаязитов одно стихотворение перевел, Кагирмазов другой перевел, 7 перевел Бицуев. Балкарские авторы перевели, наверное, 5-6 стихотворений. Что я этим хочу сказать? Это была моя боль. И я вот решил накануне ее 75-летия издать ее книгу на кабардинском языке. Взял избранное, вот она здесь лежит, книга лежит здесь, ее стихов, и 59 стихотворений я отобрал и отдал Асиат Кармовой, чтобы она это переложила на родной ей Инне Кашежевой кабардинский язык. Я видел некоторые переводы, я должен сказать, что переводы великолепные. 12 числа, в день рождения Инны Кашежевой, где-то около 15 стихотворений ее в переводе
Асиат Кармовой, кстати говоря, она землячка Инны Кашежевой, они оба из Кармахабля, из Каменномостского, будут опубликованы в газете «Адига Псахля». Я думаю, что ее душа, нетленная душа Инны Кашежевой, обрадуется тому, что ее стихи прозвучали на языке отца. Вот сегодня, с 28 ноября, газета «Адига Псахля» выходит в двух пропорциях. В газетном, в бумажном варианте и в электронном. Вот в электронном варианте мы напечатали о ней несколько полос и рассказываем о том, что она сделала, чего она смогла, чего не смогла. И об этом пишут наши известные поэты, народный поэт Кабардино-Балкарии Борис Кагермазов. Пишут Анатолий Бисуев, тоже народный поэт Кабардино-Балкарии. И пишет Эфендиев Килостан, который где-то около 24 лет был министром культуры Кабардино-Балкарской республики и очень хорошо знал Инну Кашежу еще с молодых лет и помогал ей во всем. Кстати, она получила государственную премию Кабардино-Балкарской республики. Я знаю, что это с подачи Эфендиева. Она стала лауреатом премии комсомола Кабардино-Балкарии. Но, конечно, в ее последние годы ее немножечко подзабыли, и мы не успели сделать так, чтобы она получила звание народного поэта Кабардино-Балкарии. Но она в наших душах, в наших сердцах есть и будет оставаться как народный поэт Кабардино-Балкарии. Ее стихи великолепны. Я отдельно не хочу брать стихи о родине, о Кабардино-Балкарии. В целом, если взять ее поэзию, то это поэзия удивительнейших силы и красоты. Такой поэтессы в России раз-два и обчелся, как говорится. Я должен сказать, что если мы славим ее, то мы славим ее имя, славим свой народ. Поэтому балкарцы, я благодарен в этой связи, очень благодарен балкарцам, первыми догадались одну из улиц селения Бабугент назвать ее именем. Это очень красиво сделано. Я думаю, что улица Инны Кашежевой должна быть и в Нальчике, должна быть во всех селениях Зольского района, потому что ее имя подобно свету самой яркой звезды, ибо она творила для своего народа ради поэзии с большой буквы, ради того, чтобы мы радовались ее прекрасному слову. Что бы я еще хотел сказать о ней? Где-то в тот год, когда ей исполнялось 65 лет, я выпустил газету «Инна Кашежева» на кабардинском языке. Вот эта газета, здесь напечатаны ее стихи, напечатаны о ней прекрасные материалы, которые были написаны тогда и Айсеном Кулиевым, и Хачимом Кауфовым, председателем Союза писателей нашей республики. Здесь зарисовка Сафара Макитова, тоже народного поэта Кабардино-Балкарии, Корнеева Алексея, главного редактора журнала «Версты», отзыв композитора Оскара Фельдсмана, который сочинил на ее слова очень много песен. Это и фотографии, напечатаны стихи ее, родина, родившая отца, о родине, напечатаны стихи в тихой пристани Каменномоста в том селе, что звалось Кармахабль, тоже на кабардинскую тему. Прекрасные фотографии здесь ее отца, матери, сводной сестры Веры. Они же жили
и не один год в Германии, а потом в Абруйске, Белоруссии. «Не угасай, свеча России», это тоже на русском языке, это переводы Бицуева. Здесь мы напечатали родословную рода Кашежевых, начиная с Псабыда до Инны Кашежевой. Должен сказать, что над этим родословным очень долго работал, собирал материалы об Инне Кашежевой, и ее дядя Исмель Бердович Кашежев, пусть люди помнят его имя, он многое сделал для того, чтобы эти материалы дошли до нас. Вот здесь, кстати, его фотография Исмела с Львом Ашаниным, который очень близко знал Инну Кашежеву. В день Инны Кашежевой, 12 февраля, от души хочу поздравить всех тех, кто любит ее поэзию, всех тех, кто знал ее и не знал, но любит ее душу, любит ее сердце, любит ее творчество, чтобы у нас было бы много поводов для того, чтобы мы славили такую великую горянку, великую кабардинку. Родина, родившая отца, никогда не ведавшая страха, вся ты — оттиск моего лица, вся ты — взгляд с вершины Оашхамаху. Родина, родившая меня, поколений трепетное эхо, вся ты — свет пастушьего огня, мягче моха он, теплее меха. Родина, хранящая огонь наших дел, сердец, стихотворений, ты не любишь долгих уверений, просто я на грудь кладу ладонь и твержу безмолвно, без конца: ты грядущих слов моих основа, ты сама единственное слово, Родина, родившая Отца.